Какие материалы и технологии вы используете для этого этапа? Мы используем праймер компании Sika, как правило, и клей этой же компании. То есть мы покрываем полосухую стяжку гидроизоляцией Sika, дальше кладем фанеру отечественного производства и далее на фанеру уже наклеиваем инженерную доску. Что же такое инженерная доска? Это состав нескольких слоев фанеры и непосредственно чистового покрытия материала, которые как раз обеспечивают натуральность.